Задача номер 1. 33,8 грамма пероксида бария, барий О2, обработали раствором серной кислоты. Полученный осадок отфильтровали и 20 граммов полученного фильтрата оставили стоять открытым на свету. Через некоторое время к 10 граммам фильтрата добавили йодид калия. В результате выделилось 2,54 грамма йода. Определить, как изменилась концентрация полученного вещества. Растворимостью йода пренебречь. Решение. Напишем уравнение реакции. Пероксид бария, барий О2, плюс H2SO4 образуется сульфат бария, осадок и H2O2. Это первая реакция. Перекись водорода была оставлена на свету и разложилась, образовав две молекулы воды и О2. Это вторая реакция. Перекись водорода взаимодействует с йодидом калия. При этом образуется гидроксид калия и выделяется йод-2. Это третья реакция. По условию задачи выделилось 2,54 грамма йода. Молярная масса йод 2. М равняется 254 грамм на моль. Определим количество вещества йода. Мю равняется 2,54 деленное на 254, что составляет 0,01 моля йода. 0,01 моля йода соответствует 0,01 моля перекиси водорода. Значит, для получения 0,01 моля йода необходимо 0,01 моля перекиси водорода. Молярная масса перекиси водорода М равняется 34 грамм на моль. Умножив 0,01 на 34, получим 0,34 H2O2 перекиси водорода. Значит, в 10 граммах раствора содержится 0,34 грамма перекиси водорода, а в 100 граммах раствора X. X равняется 3,4% раствора перекиси водорода. Первоначально перекись водорода образовалась при обработке барий О2 серной кислотой. М барий О2 равняется 169 грамм на моль. Количество вещества перекиси бария ν равняется 33,8 грамма деленное на 169 и равняется 0,2 моля перекиси бария. Если перекиси бария 0,2, ему, соответственно, перекиси водорода тоже будет 0,2 моля. 0,2 умноженное на 34 равняется 6,8 грамма перекиси водорода. Такое количество перекиси находилось в 20 граммах раствора. То есть в 20 граммах раствора содержится 6,8 грамма H2O2, а в 100 граммах раствора X. X равняется 34%. Итак, концентрация полученного вещества изменилась от 34% до 3,4%.